Поехали! Здравствуйте, друзья! Есть у меня вот такой двигатель. Это двигатель с магнитофона, с бобинного. Если помните, такие были раньше бобинные магнитофоны. Вот. И у них такие вот двигателя стоят. Ну, не во всех, конечно, такие. Есть и болгарские, разных стран двигатели. Вот. А в наших, в советских, так скажем, в советских магнитофонах стояли армянские. Это армянское производство двигателя. Вот. И сейчас будем делать из него вентилятор. Бытовой, простой, обыкновенный вентилятор. Вот главное шкив у нас есть. Он тоже алюминиевый. Вот есть тут сопротивление и есть конденсатор. Нам больше, в принципе, ничего не надо. Ну, только, конечно, саму подставку нужно, там какой-нибудь неисправный, старенький вентилятор. Нам главное, чтобы была подставка, чтобы меньше было заморочек. Сейчас мы его раскрутим, вот, и будем собирать вентилятор. Лопасти будем делать из листового алюминия. Есть у меня там лежит листовой алюминий, потом покажу. Вернее, чуть позже покажу. Так, ну, пока на этом все. Ну и вот приступаем к разборке. Нам эта железочка совсем ни к чему, на которой крепится двигатель. Мы его прочистим, смажем двигатель, и он будет у нас как новенький работать. Так, ну и здесь тоже скручиваем. Конденсаторы сопротивления нам нужны для запуска двигателя, для того, чтобы, короче, он работал. Так по схеме положено. Без них он работать не будет. Конденсатор, значит, 4 микрофарада, 630 вольт. Вот. А сопротивление, так, сейчас скажу. Сейчас. Не пойму. А вот, сейчас я очередь одену и вам скажу. Так. Вижу, что ум. Ну ладно, я потом скажу. Не пойму, 36 или 3,6 Ом, наверное, да? Должно быть небольшое сопротивление. Вот 3,6 Ом. Так, ну ладно, продолжаем. Вот сейчас будем нарисуем здесь один лепесток и потом будем вырезать на металле наши лепестки для вентилятора. Так, сейчас. Нужен циркуль, друзья, но у меня циркуля нет. Значит, беру такой вот бокальчик. Сейчас я его обведу. И потом уже буду дальше продолжать лепесток. Ну, в общем, вот таким вот макаром. Так, здесь я, как видите, нашел центр. По середине провел линию.
Вот теперь сейчас измерим шкив, наружная вот эта вот наша длину все полностью, разделим ее на 3 и вычислим, сколько здесь у нас в конце будет, какой ширины оставлять лепесток, который будет крепиться к шкиву. Ну, в общем, вот так вот. Ну, в общем, измерил я вот этот выступ на шкиве. Вот, получилось 5 сантиметров 2 миллиметра. Ну, сейчас примерно будем рассчитывать, сколько на самом конце будет. Ну вот, друзья, что у нас получилось. Сейчас возьмем ножницы, вырежем и будем наносить на металл. Так что пока вот так вот. Продолжаем дальше. Так, друзья, вот я вырезал наши лепестки на вентилятор. Теперь будем наносить на металл. То есть вот такие, я хотел же вам показать, что вот такие вот у меня есть алюминиевые пластинки. Вот. И сейчас мы сделаем 3 штучки, их надо нам. Так, сейчас будем рисовать и вырезать. Все, готово. Давайте.
Ну вот, готово. Сейчас подровняем. Вот, здесь по краям, потому что зазубренные все равно остаются. Подровняем. Вот, зачистим здесь. Вот. И все. И можно будет уже на шкивок тогда примерять, вымерять все, примерять и сверлить. Такие вот дела. Ну вот видите, облагородили. Так.
Ну, видно, да, насколько лучше смотрится. Чище, белей. Так. Ну и здесь слегка пойдем. Освежим. Вот, а тут совсем великая. Все. Закончили. Так, наши лопасти готовы. Готовы. Примерно так. Теперь немножечко еще так подстукать, подровнять края, потому что кое-где немножко все равно у меня еще кривовато, чуть-чуть. Вот, и начнем вымерять, сверлить. Вы знаете, друзья, решил я, вот видите сами, да, здесь шурупы, то есть это задняя сторона, это передняя. То есть, а я решил поменять местами, вот так. То есть это будет передняя. Тут больше выброса, чтобы не идти к токарю. А потом здесь просто дырочку просверлю, резьбу нарежу и будет чем застопорить. Вот и все дела. А здесь я гаечки, болтики выкручу. Все, вот так и сделаем. Друзья, на каждом лепестке я вымерил центр. Вот. Чтобы потом проще было центровать на шкиве. Поняли, да? Отметил на шкиве точки. Видно, да, вот они, 3 точки. Это будет центр наших лепестков. Вот так вот, в общем-то. Слегка накернил лепестки. Вот, по 2 шурупчика сюда будем вкручивать. И не важно, я сейчас, не важно, как там накернил, но примерно на одном уровне. Вот. А потом главное там на шкивке отмечать, когда буду уже сверлить под эти самые, под лепестки, отмечать 1, 2, 3, чтобы не ошибиться. Так, вот, друзья, уже готово.
Теперь сейчас начнем заниматься двигателем. С вентилятором, с пропеллером вентилятора у нас все уже готово. Потом уже загну я здесь. Сейчас будем разбираться с двигателем, короче. Так, спаял я двигатель, друзья. Ну и сейчас мы посмотрим, что у нас получилось. Ну и закреплен, поэтому. Так, сейчас я его подержу вот так немножко. Вот так. Проверяем. Отлично. Видите, шума очень мало. Только слышно, как вентилятор воздух гоняется. Ну и все, теперь начинаемся крепить. Так, подходим к финишу, друзья. Уже установил. Вот такой вот нашел старенький из хлама испорченный вентилятор. Лопать я уже согнул. Сейчас будем устанавливать. Так, все готово. Проверяем. Ну, для большей наглядности вот так вот тряпку повязываем, проверяем. Батарея. Нормально, отлично. Еще один момент, друзья, не показал. Здесь внутри коробочки этой установил от старого светильника регулятор, который регулирует свечение лампочки. Вот. А в моем случае регулирует обороты вентилятора. Давайте продемонстрирую вам. Включаем. Видите, как сразу заметно сбавились обороты. Работает отлично. Всего хорошего. Всем добра и здоровья.